И очень важно, давайте пока мы ждем сигнал, чтобы вы торговали в следующем ключе. Это ситуация плюс сигнал. То есть для каждой конкретной ситуации сигнал или систему, или стратегию, как вам больше нравится. Но так как у меня система, а в этой системе есть группы сигналов для каждой ситуации, какие это могут быть ситуации, да, это первое. Давайте запишем. Первое – это поиск точки окончания движения. Это может быть сделка против тренда, это может быть сделка от уровня по тренду, неважно. То есть все, что касается отбоя. Я это называю точка окончания движения. Как она выглядит. Угу. Где вот эта комбинация тот будет лучше работать? Во флетах, когда рынок не определен, в боковиках. И сейчас вот мы видим, да, с вами рынок в боковике. И вот это идеальный подход, да, с помощью паттерна, с помощью моих вот этих стрелочных сигналов, чтобы зарабатывать деньги. Почему? Потому что эти сигналы в этой ситуации работают прекрасно. Пробои здесь не будут работать. Коррекции трейдер будет терять деньги. Потому что рынок в боковике. Что лучше для боковика? То есть ситуация. Давайте я еще расшифрую здесь. Ситуация, например, сейчас по золоту это боковик. Боковик сейчас. Потому что это минутный график, да, и рынок может меняться. Боковик. Какой сигнал в боковике? Какой сигнал? Боковик равно, например, слабая вершина, слабое дно. Слабая вершина, слабое дно. Что еще может быть? TC buy sell, да, TC сигнал и так далее. Это из моей системы. Что у вас, я не знаю. Я говорю про себя. И так далее. То есть их может быть несколько групп сигналов. Да? Если мы говорим про боковик, мы подразумеваем, что нашим ключевым условием силы сигнала, да, как я это называю, SS1 будет уровень. Уровень, если мы продаем, например, уровень сопротивления. Да? Так как я в продаже, уровень сопротивления. То есть первым условием будет уровень сопротивления. По золоту есть уровень сопротивления? Да. Здесь предыдущая структура. Отлично. Дальше, какой сигнал мне нужно получить у структуры в ситуации боковик или консолидация, то одно и то же, чтобы получить большую вероятность заработать деньги. Потому что если я буду применять в боковике, например, сигналы на пробой, не соответствующие сигнал, я буду терять деньги всегда. Мы не можем применять один и тот же сигнал в разных обстоятельствах рынка одинаковым образом. Мы не можем торговать постоянно на отбой, когда рынок находится в такой фазе. Да? Например, бычья фаза, рынок в моментуме, и ты пытаешься в верхушке селить. Чаще всего ты будешь терять деньги, пытаясь продавать, либо если будешь зарабатывать, это будет копейки. И получив лосс, это все придет к большой потере. Поэтому ситуация плюс сигнал. Фиксируйте, если нравится, ставьте соответствующий значок, кликайте на него, да. Уберем это дело. Теперь, в моем случае, теперь конкретно эту ситуацию разбираем. Сила сигнала номер 1, ну, я уже написал уровень сопротивления. Сила сигнала номер 2 это паттерн. Паттерн. В моем случае паттерн. В моем случае это что может быть? Если сопротивление, двойная вершина, слабая вершина, разворотная вершина, либо TC buy sell сигнал. То есть паттерн. Я не буду все перечислять, только что назвал. И TC buy sell. TC buy sell. Или они могут быть вместе, да, скажем, друг с другом взаимодействовать. Итак, уровень сопротивления, сила сигнала номер 1. Я должен это видеть. Эту информацию на графике я вижу, да. Угу. Дальше SS2, второй слой, паттерн возле уровня сопротивления. Давайте сделаем поближе и посмотрим, если у нас паттерн возле уровня сопротивления. Абсолютно. Какой паттерн? Вершина. Да? Какая вершина? Двойная. Это может быть слабая вершина, это может быть разворотная вершина. Одну секунду. У меня завис немножко график. Сейчас. Интернет, видимо. Сейчас посмотрим, секунду.
Все, такой был. Тинь, вылетело, прилетело обратно. Так вот, если стрелочного сигнала нет, ничего страшного. Есть паттерн, есть уровень, отлично. Пробили середину. Да, вот сейчас идет, кстати, коррекция. Пробили середину. Вот эту середку мы пробили, да или нет? Да, отлично. И... все, восстановился коннект, все нормально. Так вот, у меня есть паттерн. Вершина возле уровня сопротивления. Первый сел, как правило, на правой стороне паттерна, то есть на самой макушке. Сел здесь. Или назовем его сел 1. Сел 1. То есть первое место, первая точка, где можно открывать сел. Сел здесь. Еще раз, очень важные правила вершины, да, не повторяйте это, если у вас четких правил нет. Я вам показываю, как мы торгуем, потому что мы знаем, как формируются вершины, да, слабые, двойные, разворотные, потому что у них есть определенные критерии, которые делают их валидными, да, действительными. Это первая область sell. Sell 2 у нас будет тогда, когда мы пробили середину. Я не буду все это прописывать. Вот эту середку мы пробили. Вот это видите, да? Это место либо ты продал здесь на sell 1, да? Потом цена пробил, ты добавил. Либо ты от sell 1 взял профит и зашел снова sell. Это уже зависит от менеджмента в этой конкретной ситуации. Затем мы пробили середину, и мы ждем коррекции 60%. Растягиваем сетку. Теперь растягиваем до вот этого минимума, да, потому что еще 60 не было. Вот сюда. Если точнее, то это 61,8, 78,6 Фибоначчи. То есть это зона sell, и мы назовем sell 3. Sell 3. Sell 3. Можно, например, торговать только sell 1 и sell 3, потому что это более выгодно. Да? Вот это, скажем так, самый невыгодный вход. Но бывают ситуации, когда рынок пробивает, чуть-чуть корректируется, до sell 3 зоны не доходит и валится все, да, или наоборот идет вверх, если это дно на уровне поддержки. Поэтому у каждого входа есть преимущество. Это самый ранний, самый агрессивный, но в то же время самый выгодный, потому что у тебя может быть очень короткий стоп, да, и большущий потенциал. И этот вход уже с подтверждением, то есть с пробоем середины, и он еще достаточно выгодный. Особенно если рынок корректируется аж вот сюда. По входу на правой стороне я обычно жду первый черный бар. Но зависит от ситуации. Если я продаю, да, первый черный бар или первый нисходящий, да, потому что свечи могут быть разного цвета, красные, да, например. Но зависит от ситуации. Почему? Потому что вот эту комбинацию от уровня я могу увидеть против тренда. Например, вот такую же комбинацию, только где-нибудь вот здесь на поддержке. Да, скажем, вот тут внизу, вот здесь, например, да, это такая же может быть комбинация, ну, скажем, только дно, но против тренда. Ситуации могут быть разные. И мой менеджмент, или, скажем так, степень моей агрессии от этого зависит. Потому что один и тот же сигнал мы можем видеть в разных условиях, в разных обстоятельствах. И чем они лучше, вот здесь, например, обстоятельства идеальные на sell. Почему? Здесь можно действовать агрессивно. Потому что общий... Одну секунду. Покупаем NASDAQ. Я немножко опоздал. У нас сайфер. Вот у меня робот здесь кричит: Аркадий, покупай NASDAQ. Алерт бросим сюда, да, и вернемся чуть позже. Так вот, хочется договорить, потому что осталось 5 минут до встречи с трейдерами в чате. Так вот, почему здесь агрессивные входы допустимы? Потому что мы торгуем с трендом, тренд медвежий. Мы торгуем от важнейшего уровня сопротивления максимума дня. И обращаю внимание на форму сигнала. Видите, какая симметрия? То есть между левой и правой стороной есть пространство, ровный паттерн. Пробили середину, и вот это тоже момент, на который можно обратить внимание. Видим, цена пробила, и посмотрите, сколько времени торгуется под этим уровнем. Да? Это дополнительный аргумент в пользу продаж. Поэтому коррекция, она может не случиться, рынок может сейчас валиться вниз, куда-нибудь вот сюда.
и ты не сможешь добавить, тогда вот этот sell тебя спасает, да, или вот этот sell. В общем, ждем, да, наверное, эта сделка перекочует в закрытый чат, через 5 минут начнем, с вами понаблюдаем сейчас. Это одна из множества ситуаций в моей системе, в которой трейдеры торгуют. В общем, ждем золото сейчас с вами. Вчера, например, рынок был в переменчивой фазе. В первой половине сессии был момент вниз, и потом рынок замерз. Следовательно, если здесь ты можешь на определенном отрезке применить стратегию или сигнал, который хорошо работает на пробой, то здесь ты этого не можешь применить, иначе потеряешь деньги. Очень-очень-очень важно. Здесь ты можешь применить что? То, что в боковике работает. Секунду. NASDAQ отработал первый тейк по сайферу. Давайте вот сюда. Ага, отлично. И вот у нас второй тейк стоит выше. Это автоматическая система, опережающий трейдер. Но сайфер это топ-паттерн. Да, самый сильный. Смотрите, как рынок. Давайте поближе. Видите, рынок тикнул мой уровень. И опять же таки, вот к нашему тренингу сегодняшнему. Важнейший тренинг для вас в плане грамотного распределения своих ресурсов, знаний, я имею в виду, и в какой момент, например, быть агрессивным, в какой момент быть консервативным. Угу. И вот этот сигнал где работает, в каких условиях, вот этот сайфер, в боковике. Я знаю, что у меня будет 70% плюс-минус прибыльности, торгуя этот паттерн в боковике. То есть в 7 сделках из 10 цена будет доходить до вот этого первого тейка. И когда она дошла до первого тейка, вот здесь мы взяли первый профит, 102 автоматом перешел в 0. Робот его без убыток поставил. То есть это полный автомат, мне только нужно нажать кнопку по соответствующему паттерну. И то я здесь, видите, вошел поздно, потому что вот как раз для вас вел тренинг, но ничего страшного в этом нет. Это не отменяет сигнал. Вот, например, тоже сайфер. Да, здесь. Видите, робот пишет сайфер. Если интересна эта система, ссылка тоже под этим видео будет, как и на кластер трейдер. Это две мои основные системы. Есть еще скальпинг трейдер. Та более специфическая, она торгует только коррекции, но возможно для некоторых это способ быть постоянным. Да, торговать только один сигнал, но при этом на множестве рынков. Может быть, так проще сфокусироваться. Ладно, я перехожу в закрытый чат. Будем наблюдать с трейдерами за Gold. Может быть, нарастим там объем. Ну и подключайтесь в закрытый чат. До свидания, до связи, пока.